Друзья, всем привет! Добро пожаловать в новый влог. Сегодня у нас четверг. Я последний влог свой делаю на прошлой неделе. Ну, как всегда, из-за работы и вообще из-за многих там других дел, в общем, не получалось. У меня сегодня выходной. Я сейчас была на работе, ну, то есть у нас состоялся еще разговор, то есть как раз, вот помните, я вам говорила в предыдущем влоге, что у нас был супервизион, и мы обсуждали как бы проблему, которая там, ну, на данный момент для нас была такая самая глобальная. Так как этот человек был заказан только на, ну, вот мы в 3 часа встретились, там до 4:30. То есть у нас было 1,5 часа. Нам этого времени вообще катастрофически не хватило. И мы поняли, что проблема была как бы не до конца решена. Поэтому наше руководство с нашего отделения как бы решило, что сегодня нужно сделать этот Teambesprechung, то есть разговор с коллегами, то есть вот так, только коллеги, туда не приглашается там никакой там независимый эксперт или еще что-то. И вот с 2 часов это начиналось, и вот сейчас 4:30, то есть мы потратили 2,5 часа, но хочу сказать, что в этот раз каждый вышел доволен, то есть каждый высказал свое мнение, я также высказала свое мнение, то есть в этот раз я уже не молчала, вот. Ну и я поняла, что то время, то есть мы не смотрели на часы, у нас было вот это неограниченное время, мы поняли, что мы можем высказать, мы располагаем времени, мы ищем альтернативу, то есть выход из проблем. И в конце вот хочу сказать, что ну, не все, конечно, не все проблемы, но где-то 75% были решены. То есть остались, конечно, вот в воздухе еще 25, но это уже как бы мелочь. То есть самое классное позитив, то есть, ну, как бы положительный как бы результат, что больше половины как бы при этом разговоре они решились. Сейчас я приехала в русский магазин. Я скупилась. Смотрите, сзади сумочка. За эту сумочку я отдала 109 евро. В принципе, ничего не купила, но очень дорого вышло. Я думаю, я предполагаю, почему? Потому что я там один пакетик, хорошую такую сумочку купила шоколадок. Всех по чуть-чуть сложила, там килограмм стоит 9,99, почти 10 евро. Я думаю, там вышло около 2 килограмм. В общем, сейчас едем домой, я вам покажу, что я накупила. Друзья, я приехала уже домой, сейчас я вам покажу, что я купила. Я уже пока распаковывала и положила все на стол. Попробовала пару шоколадок. Хочу сказать, что очень вкусные. Ну и быстренько пробежимся, покажу вам, какие продукты вообще в русском магазине здесь продают. Начнем вот с такого кулечка. Как я вам сказала, то есть вот это ассорти, здесь килограмм стоит 9,99. Вот эти конфетки я уже попробовала. Очень вкусные. Вот такой орех грецкий, он тут в карамели в такой беленькой. То есть одну штучку я уже попробовала. Вот сейчас вам покажу. Вот тут. Остальные я не знаю. Единственное, что вот знаю, это мишка косолапый, там медвежонок, подождите, грильяж. Вот. Вот эти я конфеты знаю. Я их обожаю. Все остальное, если честно, не знаю. Кстати, надо будет посмотреть чек. И так, вот видите, 109,34. Сейчас мы посмотрим, сколько это все заняло. То есть по цене, тут даже... вот, 15 евро, вот, посмотрите, видите, 15,78, вот этот кулечек. Кашкавал 4 с чем-то был, вот такие приправы 89 центов стоят. Семечки они по-разному были, от 2 до 3 евро, яблоки 2,49 килограмм. Вот такая соль, кстати, ребята, на что я обратила внимание, сейчас вам скажу, посмотрите, кто виробник? Донецкая область. Видите? Солидар. То есть с моей родины, скажем так. Такая соль евро 19 стоит. Творог был тоже дешевый. Здесь 500 грамм упаковка. 2,49. Вот такие грибочки евро 69. Сушка. Я взяла свеклу, буряк. Я говорю буряк, правильно, свекла. Для винегрета, как я вам сказала. Это редька. Что я буду делать? Я вам сказала, что... нет, я вам еще не говорила. Это я своей сестре сказала. У меня заболели дети. Ну, Марсель, он у меня сегодня заболел, и Франк. Я сейчас вот эту редьку, вот давайте вам покажу, вырежу вот здесь, вот середину. Кстати, видите, я камином обожглась. У меня тут рука обожглась. Я вырежу середину и засыплю сюда мед или сахар. И редька даст вам сок.
И вот этот сок нужно пить при простуде. Сметана. Вино это я не знаю. Называется вот как гранатовое вино. Не знаю, как оно по вкусу, поэтому взяла одну бутылочку. 5 с копейками стоила. Вот такая рыбка сухая. Вот такие тоже я сухие рыбки взяла. За них заплатила 3,29. Тут аджичка. Взяла на пробу. Кислая квашеная капуста. Взяла на винегрет. Вот кимчи. Буду надеяться, хорошая. Это я взяла перловку на... не рассольник, а... Да, на рассольник. Рассольник. Не, я уже забыла, как правильно говорится. Да, на рассольник, в принципе. Где соленые огурцы. Семечки и вот таблетки. Женьшень. Вот это я купила для детей. Они у меня обожают вот эти... аскорбинку. Я открыла, они уже взяли 2 штучки. Вот такие они. Горчичники. Сегодня получит их Марсель. И барсучий жир. Он стоит почти 14 евро. Он классный от простуды. То есть у кого кашель, там простуды. Кстати, иногда даже помогает при туберкулезе. Вот. Пачечка, упаковка тут сколько? 100 миллилитров, как вы видите. Но очень хорошее народное средство. Вот за это все про все я заплатила 109 евро. Друзья, я, как вам только что сказала, у меня заболел Марсель. Я сегодня была меня Марсель сегодня разбудил и сказал, мама может приехать меня забрать. У меня, кстати, именно на детей, то есть не на Франка даже и не на других там друзей, только на детей, потому что они знают, что если они будут ко мне звонить, то это значит, что-то важное. Даже если у меня телефон отключен, у меня поступают все равно звуковые звонки от детей. Это как считается, то есть когда я на работе, они, конечно, вообще стараются мне не звонить. Но если они звонят, это значит, экстренный случай. То же самое сегодня утром у меня был отключен телефон. И позвонил Марсель, я услышала, он позвонил в 8 часов и говорит, мама, так и так, ты можешь меня забрать со школы. Он заболел, он вообще тяжело там и кашляет, ему даже, он говорит, я не могу даже кашлять, мне очень тяжело. Я пока еще нормально, у меня немножечко, скажем так, горло щипит, скажем так. Вот, Франк себя тоже не очень хорошо чувствует. Паскаль, в принципе, еще он хорошо. Поэтому я такой, знаете, маленький арсенал накупила, чтобы просто их немножечко подлечить, вылечить. И надеюсь, конечно, то есть это, конечно, один день этот день не даст эффекта, вот, правильно, не даст эффекта, но буквально через 2-3 дня должно пойти на поправку, потому что я всегда против того, чтобы дети оставались дома. Как бы там ни было, все равно они должны ходить в школу, получать знания, а не сидеть дома. Поэтому я Марселю сказала, что я понаблюдаю за тобой сегодня еще вечером. И если у тебя просто будет немножечко голова болеть, то ты все равно пойдешь в школу. Друзья, я вам сейчас покажу, как я это делаю. То есть вот такая у меня, как вы видите, вот редька. Обычный нож. Вырезаю середину. Сейчас я вам быстренько покажу, как это делать. Я приготовила вот такой еще мед. Вот тут даже, видите, написано, вот, мед башкирский липовый. Это привез Франк из Москвы. Он ездил на прошлой неделе в командировку в Москву. В четверг поехал, в субботу вечером уже приехал. То есть буквально там на 2 дня, по работе, по делам. Очень, кстати, был доволен. Могу, кстати, вам пару видео выслать. Он мне высылал видео. Очень был довольный. С погодой тоже повезло, но, как вы слышите, немножечко хрипит. Я думаю, это, конечно, не только с Москвой связано, но и со всей этой вообще обстановкой. Так, ребят, смотрите, вырезала. Просто вот такой... Давайте вот это сейчас вырежу. Вот такая дырочка. Вот видите? Вот такая дырочка. Я беру чашечку, иначе вот будет... По идее, можно будет тут чуть-чуть срезать. Вот. Я беру чашку, чтобы она вот так стояла. И все, друзья. Засыпаем сюда мед. Берем ложечку. И не засыпаем, а заливаем мед. Я прям беру. Вот так. Все. Все, что на ложечке осталось, попадает в ротик ко мне.
Угу. Сейчас вам покажу, как это выглядит. И что будет в конце. Вот выглядит вот таким образом. Через, ну я не знаю, может быть через... То есть на завтра этот мед превратится в жидкость, потому что редька будет пускать свою горечь. И именно вот эту жидкость нужно будет потом принимать нам. Некоторые берут, засыпают сахаром. Но я, если честно, противник. Я вот, я, как я вам сказала, беру вот такой мед, засыпала. И ждем теперь результата. Марсель, сейчас я ему поставлю горчичники, дам ему этот барсучий жир, чтобы он его выпил. Вот. И после этого еще вставлю пару таких маленьких коротких видео, которые мне тогда прислал Франк, когда он был в Москве. Надеюсь, вам тоже понравится. Так, друзья, накрыла Марселя вот такими горчичниками. Марсель печет? Печет. Я, в общем, попробовала, потому что я не знаю, какая там ну, консистенция, сильная, не сильная. Накрыла его сейчас одеялком. Марсель помылся. И будем ждать эффекта. Так, а еще, ребят, хотела вам показать, что вот здесь у Паскаля, здесь ему не хватает вот одного, такой один, ну, нужен шкаф. Вот так все это выглядит. Посмотрите, то есть место есть. Ну, это корзина для белья. Это просто обычная лампочка. Этот цветок я поставила. Вот так тут все выглядит. Сейчас, минуточку. Вот иконы стоят у него. Это икона Павла. Вот, это Казанская. Иконы ставлю, потому что Паскаль был покрещен как Павел.
Это я проверяю домашние работы. Кстати, вот так пишет Паскаль. Вот такой у него почерк. Как я проверяю, ребят, домашние задания? То есть, когда он учит уроки, я потом говорю, теперь все, что ты выучил, пишешь мне на листик, и я буду проверять. То есть, он делает как бы и зрительную память, то есть, он потом запоминает, что он написал. Ну, и в то же время я смотрю, то есть, выучил или нет. Тут он математику делал. Next сайта, вот, смотрим. Вот такая у него математика. Вот, это работа. Это он тут единицу получил. Единица это хорошо. То есть вот он по математике единицу получил. То есть учитель там что-то рисовал. Вот тут работа его тоже. Подождите, тут ничего тут нету. Вот. И тут тоже ничего нету. В общем, так вот. Ну и все остальное. Вот еще тут у него работы. То есть, все, что он пишет. И, кстати, всегда говорю, пиши дату. То есть, число пиши, потому что он может мне когда-нибудь снова дать повторный листик. И поэтому я всегда ориентируюсь по дате. Так, поехали дальше. Значит, хочу сюда какой-то шкаф. То есть, не какой-то, а желательно, чтобы вот двери были купе. Чтобы они не занимали побольше места. Вот, ну и в то же время, чтобы он небольшой был, потому что мне хочется оставить этот мешок для белья. Его вот сюда не поставишь, поэтому он должен быть тут. Там он будет тоже некрасиво смотреться, потому что летом выйдет, ну то есть будет тепло и балкон будет открытый. Поэтому здесь вот такой должен быть маленький шкаф. Где его брать, пока еще не знаю, но я думаю, либо в XX Lutz, либо в интернете, то есть без понятия. Ну вот пока у меня такое вот... Ну, скажем так, такая маленькая проблема, потому что Паскаль говорит, что с комодом, который у него есть, ну, ему неудобно. Комод, посмотрите. Он, конечно, неудобен, потому что здесь нормальных полочек нет. Вот давайте возьмем, например, тут вот брюки лежат, здесь футболки. Так, что тут у нас? Тут у нас носочки. Тут у нас футболки, то есть не футболки, а свитера. То есть... Внизу там тоже какие-то, ну, скажем, по-моему, там... Давайте посмотрим. Вон, ящики все, учебные принадлежности. В общем, неудобно. Вот если бы сюда поставить шкаф, то, я думаю, шкаф для футболочек, чтобы мальчик мог бы там доставать футболки обычные, брюки. Вот. Ну и даже элементарные рубашки повесить, чтобы они на тремпелях висели. Самое то. Поэтому, ребят, вот буду думать... Ну, в общем, искать маленькие, уютненькие, чтобы, кстати, и по цвету подходил в шкаф. Nee, das kannst du vorne anfangen. Nee, das kannst du von vorne anfangen. А почему? Потому что ты кашляешь? Все, не болей, не кашляй. Не болей. Ребят, все, на этой ноте мы будем с вами прощаться. Вот такой Марсель у меня заболевший, у него салфетки там рядом лежат. Я ему сегодня горчичники эти поставила. Кстати, как тебе горчичники? Хорошие. Хорошие? Что там? Марсель говорила, они пекли. Там, да? Спина болела. Да. Вот. Ему, будем надеяться, конечно, помогли. Я ему дала барсучий жир. Как этот? Даксфет. Да, Даксфет. И как тебе? Он еле-еле, он закрыл так нос и его принял, но это очень хорошая вещь, поэтому одну ложку на ночь можно как бы ему давать. Вот. Также я его сейчас еще намажу, у меня такая специальная мазь эвкалиптовая, чтобы он, освободить дыхательные пути. Вот, ну и буду надеяться, конечно, что эта болячка не будет прогрессировать в нашей семье, что никто дальше не заболеет и не будет лежать... в кровати вот так флаг, как говорится. Правильно? Да. На этом, ребят, буду с вами прощаться. Марсель прощается с вами также. Самое главное, что? Gesundheit und kein Corona kriegen. А теперь по-русски? Не знаю. Не болеть. Не болеть и... Чтобы нас корона не зацепила. Да. Зацепила меня. Та-ра-та-ра-та. Знаешь эту песню? Ну, это только мама знает. Ну все, ребятки. Всем хорошего еще вечера. И, кстати,
После этого влога я сейчас комбинирую влог о городе Осло, где моя сестра находилась. Я хотела сейчас, кстати, в этот влог вложить, ну, как бы дополнительно добавить отрывки для другого видео. Но так как я много сейчас проболтала, то это уже перенесу на завтра. И завтра сделаю отдельный влог, где моя сестра вам будет показывать путешествие по Норвегии. Вот так вот. Так что оставайтесь с нами и до новых встреч. Пока-пока. Можно рот открыть, сказать пока. Пока.